Доброе утро, друзья! 21 апреля, гребешок, и опять на рыбалке. Ну что сказать, по вполне проверенной информации, сюрпризы на канале начались. Анатолий Алексеевич тут на днях поймал первого хорошего лещика. Ну а я приехал за поклевками. Посмотрим, что нам сегодня рыбацкая судьба подарит. Сегодня ветерок обещают на грибном канале. Ветерок неудобный, северный. Посмотрим, как он будет силы и что позволит нам поймать. Ну, не знаю, братцы, может, какие-нибудь поклевки вам покажу. День сегодня солнечный. Тень прям вот падает от нас. Хорошо, это плохо. Наверное, не очень хорошо. Ну, а сегодня я решил начать сразу. Мормышечки немножко потяжелее. Ну, такой комар череповец, извиняюсь, муравей череповецкий двуголовый. С желтым бисером и с кусочком поролончика. Ну, все как обычно, братцы. Мормышка 0,6 грамма. Ветерок сегодня обещают, ну, может, не ураганный, но неудобный. Поэтому начнем сразу с мормышки потяжелее. Ура, братцы! На первой проводке я ничего не поймал. А на какой-нибудь проводке я вообще сегодня поймаю что-нибудь или нет? Интересно. Время 8 утра. Вот уже так ветерок чувствуется. Обещают сегодня метров до 3 север. Север здесь я не люблю. Север мне здесь неудобно ловить. Так, друзья, в тенечке я спрятался, чтобы рыбу не пугать. Ну что, первые 5 минут дали один дерг. Скорее всего, окуневый. Включаться, наверное, буду теперь, когда, может быть, рыбу поймаю. Что-то нет поклевок. Плотвичка прыгает иногда. Ну что, братцы, час без поклевок. Какие-то касания были, постукивания. Что сделать? Чайку попить и мормышку поменять. В общем, короче, поставил комара стандартного полграмма. Ну и будем на него трясти. Мормышка универсальная, вся рыба ее любит. Так что будем теперь, наверное, с ней упражняться. Друзья, ну вот муравей. И пару слов о том, как сажать поролон. Зацепили крючок за общий. Ну, я как бы не сначала показываю. Зацепили крючок за общий кусочек. Отщипнули такую бесформенную штучку. Намочили. И теперь делаем дополнительно 1-2 закола. Вот раз закололи. 2 закололи. Получился такой шарик. Ну, сейчас у меня крупный получился. Можно его чуть-чуть отщипнуть. Не знаю, в камеру видно, не видно. И вот такой, как такой неправильной формы шарик формируем. Вот все, что получается у нас на крючке. Еще раз скажу, мормышку Димыча я раздеваю, снимаю бисер. Потому что, на мой взгляд, она ловит и так хорошо. Ловит даже без подсадки. Вчера на пруду одну плотву поймал, на совершенно голую в заглот. Ну что, пробуем. На комара. Ну вот, братцы, первая поклевка. Плотвичка. За час первая поклевка. Другой час, за полтора уже.
пузатенькая, комар. Комар там где-то в трубе. Как обещали, раздувать начала. И шпану поймал. Тут же. Такой ветровой матросик. Ух, молок и брызжет. Ну, друзья, я сегодня вот этим буду целый день довольствоваться или как? Басурмане полосатые, а? Эх, басурмане. Погодка нынче точно не кивочная. Особенно с восьмерочкой. Да. Авантюра это, а не рыбалка, ребята. Однозначно. Ну, знал, что здесь север будет. Очень неудобный ветер. Очень. Время 10. Рыбы, естественно, нет. Я имею в виду в улове. Одну плотву поймал и все. Говорят, как 8-метровая удочка ловить в такой ветер? Да никак, ребят, не ловить. В первую очередь даже не из-за удочки, а из-за того, что кивок непонятно что делает. Разумной проводки не получается. Ну, братцы, гуляю по каналу. В принципе, погода хорошая. Весна вообще замечательная в этом году. Грех жаловаться. Раннее, тепло. Ну вот сегодня ветер. Что ж ты с ним сделаешь? Ладненько, пойдемте дальше мормышку кунать. Братцы, наконец-то я опять кого-то натряс. Хе! Да. Количество поклевок сегодня потрясает. Плотвец. Нормальный плотвец, кстати. Обельный размер. Братцы, еще какого-то бодрячка натряс. Похоже, опять плотвичка. Но покрупнее. Или может даже подлещичек. Кто ты? Иди познакомимся. Не, ребят, плотва. Вторую с точки ловлю. Интересно. Красавец. Только приятный размер плотвичка-то. За соточку. Ну вот, только настроился на клюющую рыбу. Условно говоря. И опять раздуло. А как вы тут аккуратную поклевку вытрясти, когда еле удочку в руках держу? Ну что, друзья, с одной стороны канала мы уже ничего не поймали. Почти. Пойдем теперь на обводной перейдем. Там попробуем чуть не поймать. Да. С ветром сегодня, скажу честно, как и предполагал, засада. Ой-ой-ой. Брат, сейчас чуть русалку не поймал. На веслах. Как бывает. Что-то немножко не рассчитал, по какой она пойдет, это самое траектория. А сейчас даже плотву случайно зацепил. Даже не видел, как клевала. Сошла, что ли? Сошла. Злодейка.
рыба. Уху. Ничего себе. Повезло. Полосатый, что ли? Ну да. Значит, будем считать, почти рыба. Ладно, братцы, рыба не клюет, хоть на спортсменок полюбуемся. Одну русалку сегодня почти поймал. Ну что, братцы, какая бы погода ни была, как бы рыба не клевала. Вот именно, что не клевала. А все равно время на рыбалке идет быстро. Уже почти половина 12-го. Буду я потихонечку в обратную сторону двигаться. Тем более там у меня где-то у моста старшой брат ловит, Андрей Леонидович. Правда, на поплавочную удочку и уклейку. Но сейчас пойду к нему, схожу, прогуляюсь. Посмотрю, как у него дела там обстоят. Вот, братцы, какой-то добрый человек поставил тут понтончики, поддончики, не знаю, как это правильно назвать. Это специально, чтобы мы мормышечники до глубины доставали. Кого-то выцепил. Кого выцепил? Плотвичку выцепил. Пойдет. Эх, плотвенки. Такая толстенькая, ничего. И еще раз спасибо доброму человеку за понтончик. Далеко плотва от берега стоит, по всей видимости. Днем, по крайней мере. Ну, еще одну выцепил. И ветерок вроде подстих. О, пузатенькая. Соточка минимум. Крутила его, крутила. Плотву накрутила. Как плотву? Плотвичку. Где? Алло. Вот он ты. Красавица вобельная. Сюда. Ух ты. Какая шершавенькая. Самечек. А вот и хитрый профессор с трубочкой во рту. Уклеечку дерет, понимаешь ли. Здрасте. Как все тут оборудовано. И уклеечка он плавает. Вкусная. Ну что, товарищи, вернулся я на свое утреннее место. Вот. Ну ничего, у Андрюшки там уклеечки чуть-чуть в садочке плещется. Ну как чуть-чуть? На несколько десятков. Ну я сейчас здесь уже доловлю. Если получится. Ну и минут через 15, наверное, начнем собираться с ним. О, хо-хо-хо. Зацепил плотвичечку. Братцы, я вот так подумал, я сегодня первую поклевку заснял, по-моему. Или не плотвичечка, или опять полосатое чудовище. Не, братцы, вобла. Иди сюда, красавица. Плотненькая такая, приятная. Это на матроса больше похоже. Ну, хоть какие-то поклевки, друзья, вам покажу. А то ж
что ж, с утра-то вообще ничего. Ух, горбатый. Все, друзья, завершилась свой сегодняшний такой ветряной выезд на канал. Ну, как я подозревал, такой ветер здесь ловить очень тяжело. Были, конечно, какие-то поклевки. Даже поймал немножко плотвички. Но сюрпризов опять не дождался, как говорится. Ни лещей, ни карасей, никакой другой рыбы. Ну, это ничего страшного. Значит, в следующий раз поймаем. Ну, а вам, братцы, хочу пожелать всем ни хвоста, ни чешуи, здоровья, мира, как всегда. Не болеть. Ну и до следующих встреч на этом и других водоемах. Всем пока.